Всем здравия. Я на крыше. Вот на крыше. Вид обалденный. И что мы делаем? Мы делаем демонтаж печной трубы из асбеста. Сейчас переключу. Так. Что мы имеем? Над крышей труба возвышалась метра на 1,5. Плюс еще под крышей там еще метр. Вытащить ее вообще нереально было. Пришлось ее распилить. И вот сейчас с помощью тросов буду трубу эту спускать вниз. Вот такая толстостенная труба. Любили ее ставить в 90-е. Тут, кстати, у многих такие трубы стоят. Вон там вдалеке. Сейчас попробую приблизить. Вот. Вот там вот. А потом еще справа. Ну, в общем, работаем. Ну вот, собственно говоря, дымоход пришлось пополам перепилить. Уж блин, тяжелый был. Все. Осталось вытащить метровый огрызок на чердаке. И все. Ну вот. Уже в полной темноте поставили дымоход. Мастер-флаш старый остался. Поэтому труба немножко криво стоит. Ну ничего. Главное, чтобы тяга была. Всем тепла. Первый затоп камина. Камин огонь.